Всем привет, с вами лаборатория Космоса, Егор Спектр. Сегодня мы поговорим про чихание. Чихание – это естественный физиологический процесс организма человека, избавление из носовой полости от аллергенов, инородных тел, вирусов и бактерий. А также при чихании у нас замедляется ритм сердца. У некоторых людей может возникнуть чувство стянутости, тяжести, остановки сердца, но просто у нас замедлился ритм сердца. А бывает ли какой-то положительный эффект от чихания, помимо избавления от вирусов и бактерий? Оказывается, бывает. Во время чихания у нас вырабатывается гормон радости и счастья – эндорфин. Поэтому после чихания у нас должно быть радостное приподнятое настроение. Ну а если у нас нет возможности сдержаться чихания, то мы чихаем либо в локоть, либо в платок, либо где-то в сторону. Если уж чихнули в ладони, то уж продезинфицируйте салфетками свои ладони, чтобы при рукожатии где-то нажимаете вы на кнопку, не заражать других людей. Вот так вот. Давайте рассмотрим, можно ли вообще остановить чихание. Лучше, конечно, не сдерживать чихание, потому что это естественная функция организма. Но где-то в общественном месте как бы неприлично, да, чихнуть там, чтобы люди на тебя там косились и так смотрели. Поэтому первый способ избавления от чихания, вот здесь вот у нас вот под носом есть хрящик тот. И вот он отвечает, здесь центр за чихание у нас. Если мы чувствуем, что нам хочется сейчас чихнуть, мы сразу раз так вот пальчик под корень носа ставим, или вот так вот кулачок вот раз так поджимаем и держим так, пока не прекратится у нас ощущение, что мы хотим чихнуть. Второй способ, мы делаем то же самое при заложенности носа, вот так вот растираем вдоль переносицы, или вот так вот. Это тоже нам помогает от третьего глаза, крыльям носа снять чихание. И третий способ, мы воздействуем на козелок. Вот у нас здесь находится хрящик, на ухе есть такой небольшой хрящик, его еще называют козелок. Вот мы его будем растирать. Как только почувствовали, раз хотите чихнуть, сразу растираете козелок, этот хрящик. И он быстро снимает приступ чихания. А с вами была лаборатория Космоса, Егор Спектр. До новых встреч!